Не дайте я еще раз посмотреть на вас, да? Дайте я еще раз на вас посмотрю. 2 месяца долгих репетиций, чтения сценария и вхождения в образ. Режиссер Баатыр Калаев признается, перевести пушкинскую прозу на язык драматургии – задача не из легких. Начать хотя бы с того, что в самой повести «Метель» практически нет диалогов. А Отечественная война 1812-го, на фоне которой разворачивается любовная история Марии и Владимира, представлена как бы за скобками. Режиссер фактически переосмыслил классику, дал ей новое дыхание. Здесь нужно именно авторское видение, оригинальность должна быть постановки, чтобы постановка «Метели» отличалась от постановок в других театрах. Это точно такой постановки нигде в России не будет, потому что сценарий именно сделан для театра именно Лермонтова. Кроткий нрав, страх огорчить родителей своим побегом с бедным прапорщиком. Такой запомнили главную героиню Марию Гавриловну многие еще со школьной скамьи. В исполнении молодой артистки Кристины Злотниковой литературный персонаж раскрывается по-новому. Озорство, веселье, непостоянство. Но ничто на свете не может облегчить страдания женщины. Однообразная жизнь, полная горести, становится для нее нескончаемой пыткой. Мария Гавриловна, вы мне хотели что-то сказать. Впрочем, главное остается неизменным. Мария любит, Мария страдает, временами испытывает неуверенность, то есть переживает весь диапазон эмоций влюбленной девушки. Исполнительница роли уверена, эта героиня из далекого 19 века остается понятной и сегодня. Человек не меняется, чувства, эмоции, они не меняются, поэтому то, что мы можем наблюдать, как бы в том, в позатом веке, это же все сейчас, все эти приспособления человеку к человеку, это же все сейчас есть. Окунуться в классику, увидеть привычное по-новому можно будет в этот четверг, 4 апреля. Премьерный спектакль начнется в 18:30 на большой сцене Русского драматического театра имени Лермонтова. Оскар Артамонов, Станислав Колчанаев, РТС.